пассажиры, во избежание травматизма, убедительная просьба держаться за поручни. Ботанический. Следующая остановка. Магазин «Локомотив». Локомотив. Следующая остановка. Северо-западный район. Записывайся на службу по контракту. Выплату от 800 тысяч рублей и от 210 тысяч рублей ежемесячно. Звони прямо сейчас по телефону 117, а также 256 84 05, города 391. И узнай все подробности. Записывайся на службу по контракту. Северо-западный район. Следующая остановка. Радиотехнический завод. Остановка. Радиотехнический завод.
Следующая остановка. Кинотеатр «Строитель». Остановка. Кинотеатр «Строитель». Следующая остановка. Почта. Улица Высотная. Уважаемые пассажиры, в салоне автобуса имеется возможность оплатить стоимость проезда транспортной картой и банковской картой через терминал у кондуктора. В случае неисправности терминала кондуктор вправе потребовать оплату стоимости проезда наличным расчетом. В противном случае пассажиру придется покинуть транспортное средство на ближайшем остановочном пункте. Остановка. Почта. Улица Высотная. Следующая остановка. Спорткомплекс «Рассвет». Уважаемые пассажиры, во избежание травматизма убедительная просьба держаться за поручни. Я пошел снимать.
Остановка. Гордыка. Уважаемые пассажиры, будьте взаимовежливы. Уступайте места беременным женщинам, пожилым людям и пассажирам с детьми. Гордыка. Следующая остановка. Улица Кравченко.
Следующая остановка. Улица Луначарского. Улица Михаила Габенко. Уважаемые пассажиры, на выход из автобуса готовьтесь заблаговременно. Улица Михаила Габенко. Следующая остановка. Улица Корнеева. Записывайся на службу по контракту. Получи единоразовую выплату от 800 тысяч рублей и от 210 тысяч рублей ежемесячно. Звони прямо сейчас по телефону 117, а также 256 84 05, код города 391 и узнай все подробности. Записывайся на службу по контракту.
Крыловский мост. Музыкальный театр. Следующая остановка – Красная площадь. Уважаемые пассажиры, будьте взаимовежливы, уступайте места беременным женщинам, пожилым людям и пассажирам с детьми.
улица Горького. Следующая остановка. Площадь Революции. Проспект Мира. Остановка. Площадь Революции. Проспект Мира. Следующая остановка. Улица Перенсона. Остановка. Улица Перенсона. Следующая остановка. Театр оперы и балета.
Остановка. Остров отдыха. Уважаемые пассажиры, в салоне автобуса имеется возможность оплатить стоимость проезда транспортной картой и банковской картой через терминал у кондуктора. В случае неисправности терминала кондуктор вправе потребовать оплату стоимости проезда наличным расчетом. В противном случае пассажиру придется покинуть транспортное средство на ближайшем остановочном пункте. Остров отдыха. Следующая остановка. Агентство Аэрофлота. Записывайся на службу по контракту. Получи единоразовую выплату 800 тысяч рублей и 210 тысяч рублей ежемесячно. Звони прямо сейчас по телефону 117, а также 256 84 05, код города 391. И узнай все подробности. Записывайся на службу по контракту. Агентство Аэрофлота. Следующая остановка. Улица Матросова. Остановка. Улица Матросова.
Остановка. Улица 60 лет октября. Следующая остановка. Художественное училище. Улица 60 лет октября. Улица 60 лет октября. Следующая остановка. ОАО «Пика». Уважаемые пассажиры, в избежание травматизма победительная просьба держаться за поручни. Остановка. ОАО «Пика». Следующая остановка. РОВД. Уважаемые пассажиры, на выход из автобуса готовьтесь заблаговременно. Остановка. РОВД. Следующая остановка. Хлебозавод. Улица 60 лет октября. Остановка. Хлебозавод. Улица 60 лет октября. Следующая остановка. Афонтово.
Следующая остановка – библиотека для слепых.